Привет, друзья! Сегодня 19 января, водохрещение. Я буду сейчас нырять в купель. Для меня это серьезное очень испытание. Это первый раз, я никогда этого не делал. Поэтому хочу до этого момента всех вас поздравить, всех моих друзей, родных, всю мою команду с этим большим праздником. Пусть это принесет вам счастье, здоровье вашей семьи, мир на нашей украинской земле. И хочу пожелать вам в этот праздничный день, чтобы вы очистились, подвели какое-то для себя решение, оценили свое внутреннее и состояние, и этот, с сегодняшнего дня у вас начались новые, хорошая, красивая, счастливая жизнь. Я ушел. Всех с праздником. Ну что... он вот он заходит, еще живой. Где у него? Сейчас... Друзья, важные органы, наверное, подошли к горлу. Молодец! Супер! Работает? Да. Ты ну насто... что, ребята, супер ты нас... это! Ты настоящий индеец! Реально класс! Такое ощущение, блин, что я свершил что-то большое и серьезное. Всех с праздником! Пока!